генерал девушки, вас кто-нибудь так называл? Мой генерал, лампасы плеч, ключи с разлет, как тонким грифом черчит рот. Тайная бездна прикосновений, томительная сладость пути, вдох, выдох, как взлет и падение в бешеном кругу соитий. Мой генерал, девочка, вас кто-нибудь так называл? Мой генерал, повелитель армии моих обезумевших нервов, источник сердцебиений не последних, надеюсь, и, конечно, не первых, но таких небывалых, таких откровенных, что стынет в жилах кровь. Еще мгновение, и в строчку впишется любовь. Поверю ей, и на плече усну, достигнут он тут, облегченный. Я Ленин ваш, мой генерал. Тихо. Слышно.